Привет! Вы на втором уроке курса «Основы скрипки за 7 уроков». На первом уроке мы научились держать скрипку, а сейчас мы поучимся держать смычок. Вообще держать смычок очень просто. Именно держать, то есть правильно поставить пальцы, чтобы они были все кругленькие в нужном месте, да, это несложно, это вы научитесь за минуту. Сложности возникают, когда мы начинаем вести смычок, и поэтому в этом уроке будет 6 упражнений для того, чтобы научиться чувствовать смычок. Цель наша – это научиться чувствовать смычок как продолжение нашей руки. Это должно стать вот прямо таким инструментом. И перед тем, как мы приступим, вдохновляющая история. Может быть, вы видели, а может быть нет. Здесь появится ссылка. Есть в интернете видео, где японская девушка играет на скрипке без правой руки. Если у вас есть правая рука, это уже половина успеха. Вот, посмотрите видео, она вполне прилично играет вот, без руки, с протезом. Я вообще преклоняюсь перед людьми, которые бегают без ног, там играют без рук на скрипке. Но мы начнем учиться не на смычке, а на карандаше. Здесь хочу вам показать, что специально я взяла вот 2 смычка с круглой тростью, 2 смычка с граненой тростью. Вот эта часть, где колодочка, это колодочка. И вот эти части всегда граненые у смычков, поэтому мы берем граненый карандаш и будем учиться на нем. Он легче, он короче, то есть именно положение пальцев проще на нем изучить. Хотя смычок тоже легкий, он всего 60-65 грамм весит. Ну, 60 грамм, представляете, 100 грамм, почти половина, да? Если он 65 и больше, это уже как бы перевес. Нам понадобится граненый карандаш и листочек бумаги. Мы берем карандаш, берем нашу руку, расслабляем, сжимаем кулачок, разжимаем и кладем все пальцы такими согнутыми, да, и большой палец тоже согнутый на смычок. Итак, еще раз. Большой палец ставим там лайк внизу или unlike. В общем, палец кругленький, тем не менее, здесь. Эти пальцы все. Мизинчик кругленький, безымянный кругленький, средний кругленький и указательный. Все полусогнутые. Мизинец, он будет работать у нас как рычаг. Будет поднимать. Сейчас мы поделаем упражнение. Смычок, да. Указательный отвечает за давление на смычок, за вес, за его направление и за громкость. А мизинец отвечает за все прыгающие штрихи. Поэтому они все должны в изначальном положении не быть слишком... Взрослые обычно так берут смычок, а дети хватают, да? Мы ищем среднее положение. Ну, некоторые люди сжимают кулак более вот, как бы так, некоторые более сюда. Посмотрите, как у вас сжимается, разжимается. Вот так вот мы его взяли. И здесь берем листочек. Вот, берем листочек и кладем его сюда себе на локоть. И смотрим, чтобы он у нас был, вот, лежал, да, то есть мы не держим смычок вот так, сразу не приучаемся держать его так, потому что у нас будет на каждой струне своя плоскость, и мы будем держать смычок на, ну, локоть всегда у нас будет выше. Если мы опускаем локоть, то вес смычка у нас тянет сюда, локоть сюда, и скрипучий звук обеспечен. Не надо обязательно, конечно, постоянно с листочком здесь, да, держать смычок. Но помните, представьте, что он у вас здесь лежит. И вот эта часть кисти для начала, когда мы просто держим смычок, она немножечко выше, чем кисть. Теперь то же самое, естественно, мы делаем со смычком. Берем, так, не держим, во-первых, смычок за волос, да, стараемся держать за трость, потому что этот, ну, волос, он пачкается, и вообще его желательно не трогать лишний раз руками, чтобы не оставлять там влажность, жир с пальцев, да. Поэтому берем за трость, берем ту же самую нашу руку, кладем ее сюда, вот, все пальцы кругленькие. Куда ставить пальцы, да? Большой, он между кожицей и колодкой ставится. Соответственно, остальные пальцы, так как вы сжимаете кулак, вот, они примерно оказываются вот на этой обмотке. Эта обмотка, ну, я так подозреваю, что она для этого есть, что палец стирал бы дерево, если бы не было обмотки. То есть где-то, может быть, у кого-то здесь, у кого-то здесь. Если большая рука, вот, наверное, так будет. Если маленькая, то примерно так. Это очень индивидуально. Средние пальцы ближе друг к другу. Мизинчик мы немножко отставляем, ему даем свободу. Указательный тоже немножко отставляем. Итак, функции пальцев. Мизинец отвечает
за прыгающие штрихи и всегда, когда смычок с воздуха касается скрипки. Указать безымянный и средний палец ни за что не отвечают, они спят в основном. Ну, немножечко, когда мы около конца смычка играем, в конце смычка, они немножко за направление, да, помогают указательному с направлением смычка, куда он идет. Указательный отвечает за направление, за нажим, за громкость, естественно, да, и большой, очень главный палец, он всегда у нас за все отвечает, там, за амортизацию и за направление, он помогает и указательному, и мизинцу. Важно, чтобы он не напрягался, это очень-очень частая ошибка, распространена, что он там прямой или выгнут в другую сторону. Итак, взяли, помню, что у нас лежит листочек здесь, как бы, и вот в таком положении держим смычок. Если вы его отпустите здесь, он не должен, естественно, туда упасть. Мизинчик должен его удерживать. Перед тем, как пробовать на скрипке, найдем здесь точку равновесия. Что такое точка равновесия? Это точка равного веса колодки и верха. На всех смычках она чуть-чуть в разных местах будет. Вот вам надо найти вашу точку, где вы можете вот так держать смычок. То есть колодка немножко тяжелее, здесь же вот, металл, там винт внутри. А здесь просто тоненькое дерево, да, поэтому смещен центр тяжести чуть-чуть у нас вниз. Центр равновесия нашли, берем скрипку, как мы научились в первом уроке держать, да, ровненько, параллельно полу, да, походили с ней, поиграли, вспомнили, попели, порассказывали анекдоты. И на эту точку равновесия мы его ставим на ре-струну. То есть нам здесь пальцы, по сути, не нужны. То есть, чтобы он только не упал, да, мы придерживаем его. И пока что вот так взяли. И сейчас мы начнем водить смычок. Но перед этим расскажу 3 правила важных, которые мы сейчас будем соблюдать. Первое. Смычок всегда должен идти параллельно подставке. Вот эта подставка. И он не должен ходить так или так, он должен идти параллельно. Параллельно, вы заметили, он может идти параллельно, но немножко вот уходить сюда. Это не годится, так быть не должно, он должен идти по одной точке на струне. Второе правило, по одной точке на струне, да, параллельно подставке по одной точке на струне. И третье, он не должен наклоняться к вам. Для начала можно его держать почти вертикально, то есть вертикально к струне, но вообще мы его немножечко наклоняем от себя. Тут законы физики я вам не расскажу, я скрипачка, но если вы будете вести ровно, он будет больше прыгать и амортизировать, не знаю, как это называется. То есть лучше наклонить немножко от себя, он будет лучше вас слушаться тогда. И не будет прыгать и скакать и увиливать. Будет все равно, конечно, и прыгать, и увиливать первое время, но так им легче управлять. Пробуем. Первое упражнение. На точку равновесия ставим смычок на ре-струну. Первая струна с ми, вторая ля, третья ре, четвертая соль. Пощупали, пальцы нам не нужны, все они полусогнутые. И немножечко просто почувствуем, вот можем здесь взять скрипку, немножко почувствуем, как вообще что тут, где звук. Поведем немножечко вниз его 3 сантиметра, потом немножко вверх, сантиметров 6 сантиметров, чуть-чуть опять вниз. Чтобы он шел параллельно подставке, наклонялся от себя по одной точке на струне. Не доводим пока что до колодки, доводим примерно до точки равновесия. Нижняя часть смычка вообще самая такая коварная, она всегда вот так скрипит, поэтому пока что не доводите серединкой, да, и на всех струнах. На ре поиграли, теперь на ля. Соль сейчас вместе поводим. Можно до конца постараться его довести. И на ми.
тайны смычка. У нас будет в 5-м уроке много упражнений. Мы будем делить смычок на части, будем отметочки здесь приклеивать, да. Чуть выше точки равновесия ставим смычок также на ре-струну, да. Проверяем, чтобы пальцы у нас не были зажаты, не забываем дышать. Второе упражнение на ре-струне. Пошли вниз смычком, вправо или вниз, то же самое. Третья ре-струна, параллельные подставки, одна точка на струне. Наклоняем от себя смычок, не забываем. Не бойтесь, если мизинец отрывается. То есть он, в принципе, и должен отрываться и парить над землей. Дальше ля струна то же самое. Вот, довели до серединки, перешли на ми струну. Также вот можете так еще попробовать перевести беззвучно. Локоть поднимаем, опускаем, да? И на соль струне. Да, звук — это наш голос. И как бы вы ни играли чисто и красиво здесь вибрации левой рукой, если у вас будет красивая нота таким звуком, ну, это неинтересно, никто не будет слушать. Звук — это... Ну, как бы это так же важно, как интонация. Звук, интонация. Такие два кита. Переходим к третьему упражнению. Нижняя половина. Ставим на точку равновесия, ре-струна, и ведем теперь смычок вниз. Если нам не очень нужен был мизинец во втором упражнении, в третьем упражнении он самый главный. В следующем упражнении мы будем его накачивать, мышцу, но пока что просто попробуем поводить ре-струна. От точки равновесия ведем смычок вверх. Мизинец готов к тому, что сейчас ему нужно будет уравновешивать весь вес от смычка, который туда начнет падать. Мизинец должен уравновесить. Ля струна. Ми струна. И вот здесь, если вы держите смычок, если у вас кисть вот такая не сверху, как бы, а проваленная, вы почувствуете, вы просто начнете ударяться о корпус. Мы ищем универсальное положение руки для любой струны. Поэтому вот как на ми вам приходится наклонять кисть, то есть ее держать так, чтобы не задевать корпус, также мы ее держим на соль струне, что мы не можем тут держать так, тут так, да, это будет все замедлять наше движение. Так, если ударились, значит кисть слишком вогнута внутрь. Раз, два, три, четыре. И соль струна осталась. Также можем беззвучно перевести, попробовать смычок. И, возможно, вы почувствовали в третьем упражнении, что не хватает вам силы в мизинце. Для этого у нас тоже здесь упражнение, сейчас четвертое. Мы берем кисть, да, и это мы будем еще делать тоже в 5-м уроке, такое упражнение. Замираем и стараемся, держа большой палец согнут, все пальцы, да, согнутые, так держим и немножечко качаем мышцу мизинца. Если это сложно, то делаем это на скрипке. Ставим на точку равновесия смычок на ре-струну или соль-струну, да. Лучше на струны вот там, которые, когда смычок почти у вас параллельно полу, да, не вот опущен так, а там находится. Ну, хотя можно и здесь, но здесь очень маленький радиус будет. Итак, на ре-струну, точку равновесия, замираем полностью, вот к морю волнуется 3, морская фигура замри. Замираем, и один мизинец нажимает на смычок. Вот, и он так должен... на мышце это, да, и немножечко вот так покачаем, как в спортзале. Кто качает? Мы ноги, кто руки, да, мы вот мизинец, мышцу будем качать. Можно чуть-чуть совсем, да. Только старайтесь не делать это вот так кистью.
прямо одним мизинцем. Здесь должно прям стать немножко больно, он должен вот прям покраснеть, и вы почувствуете, если вы правильно делаете, то мизинчику тут больно, неудобно. Вот, и надо поискать положение, при котором, так, локоть, помню, поднимаем, да? Положение, при котором ему наименее больно, конечно. И вообще, если вы чувствуете где-то дискомфорт, боль, даже если вы делаете минуту-два упражнения, отдохните лучше. Очень быстро переигрываются мышцы. Попробуйте со штангой в спортзале постоять минуту, да? Можете там без спины остаться, если она вам не, ну, как бы не по весу. Здесь тоже очень можно быстро это переиграть, так что будьте осторожны. Вообще, когда вы вводите смычок, желательно это делать перед зеркалом. Если у вас есть большое зеркало, во весь рост, да, или где вы можете видеть вот параллельность, то есть так ее, конечно, увидеть очень сложно. Поэтому зеркало – это ваш помощник здесь будет большой. Мы поводили разными частями смычка, сейчас подготовимся к песенке, потому что мы будем учить песенки скоро, и нам немножечко нужно поиграть ритм. С ре струны начинаем то же самое. И играем сейчас длинную ноту, короткую. И считаем. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. То есть мы считаем одинаково, но на первые два счета мы ведем один смычок, а потом по одному счету на смычок. И еще разочек. Раз, два, три, четыре. Это было пятое упражнение. И последнее, самое такое челленджевое упражнение для тех, кто накачал мизинец. Будем рисовать кружочек. Берем смычок в руку, поднимаем локоть, все пальцы кругленькие. И около колодочки, ну не у колодочки, начиная вот где-то, где заканчивается обмотка, будем первый звук воспроизводить. И на ре струне буквально 3-4 сантиметра проводим. Слушаем звук. И на ля струне. Ми. И соль. Да, не очень сложно, да? И сейчас попробуем это все сделать вверх смычком еще разок. То есть мы касаемся не там, где конец обмотки, а чуть выше, и доводим до обмотки. Можем тут левую руку добавить. И в конце задачка-анекдот. Оркестру из 40 музыкантов нужно 40 минут, чтобы сыграть симфонию Бетховена. Сколько минут нужно оркестру из 30 музыкантов, чтобы сыграть симфонию Бетховена? Ну, задачка не совсем серьезная, понимаете, да? Пишите не совсем серьезные ответы в комментариях. И увидимся на третьем уроке. Типичные ошибки. Большой палец выгибается в обратную сторону. Да? Очень мелкая посадка как бы руки, слишком глубокая посадка руки, непараллельное ведение смычка. Да? Или сведение, вот, не соблюдая одну точку, заваленная такая кисть сюда. Вот этих ошибок старайтесь избегать.